газует. Автомобиль после 100 километров протяжки по лесным дорогам заменил ролик сейчас. Заменил ролик. Вот еще нижний ролик как бы гудит, ну если заморачиваться. Но нижний тоже буду переделывать, но, наверное, позже, уже в следующем отпуске. Я заменил вот это. Вот так. Все, сейчас поеду на мойку. Снаружи пусть отобьют, а то грязновато. Трава какая-то вон.